автомобиле Запорожец. Так он выглядит. Вот сзади у него мотор. V-образная четверка. Запорожец купешный. Главное, чтобы завелся. Все, полетели. Нихуя, короче, запорожец не может нахуй. Себя или везет, блядь, не шлифует, блядь. V-образная четверка не прет. Все, останови. Ты поедешь? Прокатишь? Вот это техника, пиздец. Вот это аппарат. Мягко идет по кочкам. Запорожец.